Продолжаем освещать лесопожарную обстановку в республике. В студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Ситуация с лесными пожарами в регионе остается напряженной. Первый заместитель председателя правительства Якутии Дмитрий Садовников провел оперативный штаб республики по охране лесов от пожаров. Особенно сложная ситуация сохраняется в Кобяйском улусе. Мгновенные пожары произошли из-за того, что были во дворах стога сена, которые, безусловно, люди традиционно складывали. Сегодня порывы ветра, к сожалению, остаются. Сложная ситуация у нас остается по Кобяйскому району, по населенным пунктам Сангар, Кальвица, Ситте, село Кобяй. Здесь люди работают, за что большое спасибо. И вот село Кальвица идет частичная эвакуация населения. Ситуация осложняется тем, что там есть штормовой ветер, который не позволяет вылету вертолетов и эвакуацию населения на, скажем, маломерных судах. Для решения данного случая с Якутска отправлен катер, паромная техника для того, чтобы произвести, скажем, эвакуацию. Социальные объекты села Бяскюэль при пожаре не пострадали. Школа, детский сад, администрация села и почта не повреждены. В здании школы разместили эвакопункт. Там работает столовая для работающих на окарауливании пожара. Сейчас в данный момент социальные объекты, школа, детский сад, администрация муниципального образования, Акамайский наследие и почта в пожаре не пострадали. Сейчас эвакопункт назначен в школе. Там работает столовая для населения, для оставшихся людей населения и для рабочей силы от пожара. Предварительные расчеты ущерба в селе Бяскюэль будут проводиться специалистами Министерства имущественных и земельных отношений республики. Там сейчас ведутся работы. В настоящее время мы со специалистами Республиканского центра технической инвентаризации проводим осмотр участков, фотосъемки и привязки земельных участков и оксов через спутниковую систему «Фотон». Также в дальнейшем будут проводиться на основании этих работ предварительные расчеты ущерба. Глава региона Айсен Николаев провел совещание на тему помощи пострадавшим от лесного пожара в селе Бяскюэль горного района с правительством республики. Огонь уничтожил десятки жилых домов и хозпостройки. Руководитель Якутии дал распоряжение восстановить их в кратчайшие сроки. Подробности в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Дома, сгоревшие в селе Бяскюэль, будут восстановлены в ближайшее время. Соответствующее распоряжение правительству региона дал глава Якутии Айсен Николаев. Он подчеркнул, что все дома будут восстановлены за счет республиканского бюджета. Социальные объекты, благодаря героической работе наших там формирований и Минобороны, МЧС, специализированных подразделений республики, местного населения удалось все отстоять. Но вот еще раз говорю, из 300 почти жилых домов поселка 31 восстановлению не подлежат. Отдельное внимание Айсен Николаев уделил детям. Он дал поручение направить их в лагеря, которые есть в республике и за его пределами. По сообщению Минобрнауки республики, для размещения детей подготовлены 124 места в лагере «Сосновый Бор» в Якутске. На данный момент формируется список детей. Есть предложение детей вывести на отдых. Договориться, Андрей Владимирович, например, с тем же Артеком, с Океаном, может быть, с какими-то другими курортами. Так, вчера уже предложение прозвучало от Горного Алтая, чтобы детей к себе принять, могли отдохнуть. Тем более там как раз дым и так далее, поэтому восстановить дыхательные органы. Прошу отработать и вот как раз по пострадавшим детям решение дать. Руководитель Якутии дал распоряжение начать работы незамедлительно, чтобы восстановить сгоревшие дома в кратчайшие сроки. Он отметил, что для этого необходимо объединить все ресурсы. Конечно же, имущество в домах, все, что было, все исчезло. Поэтому необходимо, Андрей Владимирович, сегодня уже принять решение, чтобы каждому пострадавшему, каждому, имею в виду, именно члену семьи, по 30 тысяч рублей было выплачено. Ольга Валерьевна, я прошу вас, перевести, тоже этой работой уже заняться. Нам нужны четкие списки именно пострадавших от пожаров. По 30 тысяч, и выплаты надо начинать уже незамедлительно. Сегодня все решения выпустили.
Завтра в Минфине я прошу деньги уже из резервного фонда направить, и люди должны со вторника уже деньги получать. У нас вчера... Айсен Николаев сообщил, что с сегодняшнего дня создается штаб по помощи пострадавшим и восстановлению села Бяскюль. Глава региона обратил внимание на то, что при оказании помощи людям не должно быть никакой бюрократической волокиты. Юрий Осипов, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Общественная приемная для оказания консультационной помощи погорельцам и эвакуированным жителям села Бяскюэль начала работу в селе Бритгестях на базе школы имени Семена Данилова. Консультационную работу ведут сотрудники Министерства труда и социального развития республики, Управления пенсионного фонда и Миграционного фонда МВД России. Сегодня я встречался с людьми, которые эвакуированы в село Бритгестях. Они вчера, сегодня ночью приехали с села Бяскюль. И это люди, которые лишились жилья в результате пожара. Я рассказал им, какая материальная помощь им будет оказана, какие виды помощи они могут рассчитывать и куда им обращаться за той или иной помощью. Состояние людей удовлетворительное, люди все размещены, обеспечены горячим питанием, водой. Но вопросов много, на все вопросы постарались ответить. Первый заместитель председателя правительства Якутии Дмитрий Бердников займется восстановительными работами в селе Бяскюэль. Он с рабочей группой уже завтра выйдет в Горный Улус. Об этом глава Якутии Айсен Николаев сообщил на оперативном заседании с членами регионального правительства, на котором дал поручения по мерам поддержки пострадавшим от пожара в селе Бяскюэль. Сложная лесопожарная обстановка наблюдается и в Намском Улусе. Там началась эвакуация местных жителей села Харыяллах и Фрунзе. Напомним, пожар в этих местах приближается с Усть-Алданского района. К ухудшению положения привел порывистый ветер. От населенного пункта Харыяллах очаг огня составляет 3 километра. От села Фрунзе меньше 10 километров. В селе Харыяллах живут 340 человек, в селе Фрунзе около 100. Идет список жителей этих населенных пунктов. Их вывезут через реку в село Маймага. На территории Фрунзенского наследия и Кобяконского, да, со стороны Усть-Алданского района идет большой лесной пожар, который вчера зарегистрирован. Там работает около 50 человек. С Албанском, Тастасском и Мадурском наследях направляются силы. На территории Усть-Алданского района действуют 3 лесных пожара в 3 муниципальных образованиях – в Тюляхском, Бердинском, Берединском и Батагайском наслегах. В Тюляхском наслеге работают более 200 человек и более 20 единиц техники. Огонь перекинулся через дорогу Кыла и Берие, и существует угроза деревянному мосту через речку Танда. Мост охраняется местными жителями. По поручению первого заместителя председателя правительства Дмитрия Садовникова сегодня туда прибыл вертолет с водосливным устройством. По пожару номер 21, который действует в Бердинском наследии, там работает более 20 человек и 7 человек ПХС. Жители в основном Бердинского и Титаринского наследия. И вот планируем сегодня туда направить добровольцев с города Якутска. По пожару номер 22, который действует в Батагайском наследии, там обстановка тоже очень сложная. Туда выехал сегодня глава района Алексей Федотов для координации действий и доставки для продуктов питания и средств тушения пожара. Там работают более 60 человек и 25 единиц техники. Сегодня, по информации авиалесоохраны, туда прибыл вертолет для переброски людей по кромке пожара. Бульдозеры и вездеходы создают на границах населенных пунктов противопожарные разрывы и минерализованные полосы в Сунтарском районе для защиты от лесных пожаров. Об этом сообщил первый заместитель главы Сунтарского района Николай Александров. На пожар в 15 километрах от Шейнского наслега вчера проложили минерализованные полосы и противопожарные разрывы. Для усиления работы оперштаб республики совместно с компанией «Алроса» на указанный пожар направили 2 единицы бульдозерной
техники и гусеничный вездеход «Смирного». Также техника используется для защиты сельскохозяйственных объектов. Всего с начала пожароопасного сезона на территории Сунтарского района зарегистрировали 103 лесных пожара, ликвидировано 76. Сегодня в районе тушат 8 очагов, удалось приостановить 10. Накануне потушили 4 пожара, 8 августа 2 на территории Харинского и Кюкяйского наслегов. Общественный добровольческий штаб Якутии по борьбе с лесными пожарами за период пожароопасной обстановки обеспечил спецодеждой, продуктами и инструментами свыше 600 волонтеров. Сегодня очередная группа отправилась на тушение пожаров в несколько районов. О том, как проходили сборы добровольцев, более подробно в материале нашего корреспондента Надежды Саханской. Ежедневно количество людей, которые желают выехать для борьбы с пожарами, увеличивается. В добровольцы могут пойти мужчины в возрасте от 18 до 65 лет с хорошим состоянием здоровья. В таких отрядах и предприниматели, и общественники, и работники бюджетных учреждений. Их объединяет общая беда, и они к ней неравнодушны. Долго думал и решил поехать. Посмотрел видео, посмотрел, что происходит с нашей республикой. И как-то своими силами решил тоже вступить. Очередная группа добровольцев проходит обучение. Здесь и краткий курс первой помощи, и основные советы и указания о том, как вести себя с такой опасной стихией. Подручными средствами может являться веревка, любая прочная. Они работают в агрессивной среде. Там затруднено дыхание. Дым там не такой, как в городе, там дым со взвесями, и поэтому, значит, если работать без масок, без респираторов, то можно получить повреждение легких. Об этом мы говорим, мы учим, как этого избежать, мы говорим, как себя вести, если увидели диких зверей, мы говорим о том, что делать, если почувствовали недомогание. Вот. Мы говорим о том, как добыть воздух, если воздуха в принципе нет. И многие другие вещи, как не обжечься, как готовить пищу, как работать с топором, лопатой, ножом и так дальше. Также добровольческий штаб принимает материальную поддержку. Эти пожертвования будут использованы для оснащения выезжающих на пожары бригад добровольцев. Очень много людей, которые приносят пожертвования, продукты питания. Вчера в Горный Луз принесли вот тоже матрасы, одеяла, подушки. Орджоникидзе 10 мы тоже ждем всех. И также завтра нам сказали, привезут чистую воду, тоже предприятие, организация, продукты питания. И вот сейчас самое главное, конечно, нам нужны продукты питания для выезда ребят, которые с собой берут на несколько дней. Это полностью они с собой должны увезти. Неравнодушные граждане, мы указали же счет, единый счет. Было бы очень хорошо, если бы отправляли денежные средства предприятия, организации. И тогда мы вот уже закупаем, получается, форму, экипировку, кирзовые сапоги, лопаты и маски. Вот это мы все закупаем. Пока основные силы противопожарных подразделений направлены на ликвидацию крупных очагов пожаров, добровольцы окарауливают локализованные места и отушивают вновь вспыхивающие остатки возгорания. И на такую работу требуется отдельная доля мужества, потому как такой труд сложен не только физически, но и морально. Надежда Саханская, Артем Алексеев, Якутск. К этому часу это вся информация. Мы следим за развитием событий.